Комбинату школьного питания на сегодня присутствующие должны понимать, что это коммунальное предприятие осуществляло деятельность, в том числе по организации питания школа города Желтой Воды. Парадокс ситуации заключался в том, что питание в детских садах организовывало дело образования. О а в школах организовывало комбинат школьного питания, причем модели практически были идентичны. И там и там есть плиты, и там и там есть люди, и там и там есть дети, и там есть и там поставки. Но в школах поставки ожидает КШП и персонал КШП, а в детских садах персонал и поставки ожидает отдел образования. Посмотрела депутатская комиссия, оказалось, что на КШП за питание мы с бюджета платим 3,5 миллиона гривен. Плюс больше миллиона гривен оплачивают родители. И в этой связи стал вопрос, а зачем такое звено нам в этой системе? И поэтому было их два распоряжения. Одно из них, да, в пятницу до меня дошли сведения, что с одной школы КШП узнал, что мы будем переводить питание на школы, начала вывозить посуду. Для того, чтобы это остановить, было издано распоряжение, которым я прямо запретил руководителю этого предприятия притрагиваться к материальным ценностям, которые находятся в школах. Поскольку материальные ценности, находящиеся в школах, принадлежат, предположим, даже КШП, но КШП является коммунальным предприятием, поэтому я, для того, чтобы это имущество никуда не ходило, запретил хоть какие-либо действия и в последующем было издано распоряжение, по которому руководителю отдела образования предписано организовать питание в школах за счет отдела образования. То есть таким образом КШП с 1 сентября обслуживать школы не будет. Я считаю это нецелесообразно, в том числе по причинам, например, таким. А Карачок заходит 52 гривны в КШП, а входит в Питание 140 гривен. Предприятию надо жить, понятно, но я так считаю, не за что